Бьем! Друзья, всем привет! Отохотились мы очередные выходные на гуся. Охотились 2 дня, субботу и воскресенье. В субботу поохотиться нам практически не удалось. Не было вообще ни налетов, ничего. Одиночка был, да, правда, налетел. И потому мы не попали. Был ветер сильный, снег, мороз. Охота не удалась. На обратном пути домой обнаружили стаю гусей на кукурузном поле перепаханном. Решили в воскресенье сесть на этом поле. Там стоял уже у нас городок, мы там делали открытие. И мы не прогадали. Хоть был и штурмовой ветер, нам это не помешало, мы поехали на гуся. Да, были очень хорошие налеты. Сразу зайду наперед, удалось и добыть нам гуся. Налеты были очень красивые, но опять же, это спешка, адреналин, промахи, близкое расстояние, контейнера, которые не раскрывались, как показывает практика. У рекорда контейнер вообще не раскрывается, далеко идет снопом. Но что-то получилось. Поэтому смотрите, не переключайтесь. Прежде чем продолжить просмотр, перейдите на канал, нажмите на кнопочку подписаться. Всем приятного просмотра. Туда профиля заходит. Вон, на профиля, приготовились. О, перед нами. Бьем! Два. Надо догонять. Ага. Планирует. Сразу будем бить. Не, тихо. Давайте. Планирует сюда. Перед нами. Планирует. Высоко, но планирует. Не видите? Левее. А, вон, блядь. Там один, блядь. Вот 3, над нами сейчас будет. Сзади заходит. Он будет бить. Бьем! Блядь, Ну это уже низко были. низко, так надо было их пропустить. Опять отворачивают. Отворачивали? Да. Рядом пошли, нет, мимо пошли. Между нами. Ай, блядь. Блять, можно было бить. Сейчас залетят. Да. Значит, пропускаем середину. Вот заходит. Ну, нет. Слева заходит. На профилях. Некоторые снизились он вообще. Видите? Нет. А, вон. Сзади. Пропускаем. Теперь бьем. Что, подранок. Вон, перед нами, он стоит. Во, все, я вижу его. Ставь, слева. Дай в середину. Бьем!
щелку. Ага. Блядь. Я не понял. Итак, друзья, ну что ж, крайним для меня налет оказался не очень удачным. Сломал у меня боевую пружину в моей МЦшке. Каждый год ее что-то ломает и сломала снова. Ну, слава богу, есть дома запасная, приеду сегодня поменяю. Но дальше я буду только оператором пока что на сегодня, если будут еще какие налеты. Сука, ветром поднимает. Повернули, повернули. Повернули. Буду заходить под вечер. Где-то рядом вообще кричат. Во, низом, блядь, во, низом. Это я вижу. Бейте, стреляйте. Один точно есть. Ай, надо было еще чуть-чуть дать. Подниматься стали. Поднимать стали? Да.